Запад рвет волосы от ужаса. Что на самом деле привез в Москву транспортник из Китая? Оказывается, в эту игру можно и нужно играть вдвоем. Я про ту, которая называется «Создание напряженности», когда авианосец США идет в Красное море или к берегам Южной Кореи, когда у нас под боком строятся военные базы НАТО и над акваторией Черного моря летают американские дроны-разведчики. С нашей стороны, на данный момент времени, одним из самых главных раздражителей выступают составы, идущие с неизвестным грузом из КНДР в Россию и обратно. Все примерно понимают, что там, но официальных подтверждений ни одна из сторон не дает. И вот у коллективного Запада новая головная боль. Кто-то в сервисе Flightradar увидел и тут же заистерил об объявленном заранее перемещении тяжелого военно-транспортного самолета И-20 армии Китая в сторону Москвы. Насколько я понимаю, борт уже в точке назначения, и никто не отчитался перед ЕС и США. А что же доставил этот загадочный транспортник? В некоторых источниках пишут, что это только начало выполнения китайцами каких-то новых совместных договоренностей, направленных на подрыв гегемонии НАТО. О самом китайском воздушном средстве известно, что самолет был создан на фоне прямого сотрудничества между украинским Антоновым и государственной авиастроительной компанией «Авик» в начале 2000-х годов. Сам Ектеох-20 своей первой версии летал на двигателях Д-30КП-2, но с дальнейшим обязательным переходом на силовые установки китайского производства, что и было осуществлено впоследствии, когда местные инженеры реализовали проект ВС-20. Последний по ряду главных качеств превосходит базовый для первоначальных китайских версий самолета российские моторы Д-30КП-2. Он развивает тяговые усилия до 138 км против 117 кн, генерируемых Д-30. Ну что же, пусть дергаются, а мы понаблюдаем, как долго коллективный Запад угорал над нашими красными линиями. Время идет, и постепенно сами США и их союзники начинают чертить пересекаемые нами и нашими друзьями линии всевозможных цветов. Американское издание Wall Street Journal заявило, что Китайская Народная Республика перешла установленную президентом Джозефом Байденом красную линию в деле поддержки усилий России на линии соприкосновения. Вопреки расхожему представлению о нейтралитете, в Пекине четко определились с тем, на чьей они стороне еще в начале 2022 года. И все действия Поднебесной говорят об этом весьма отчетливо, чтобы не утверждали прозападные телеграм-каналы. Wall Street Journal называет китайцев поставщиками номер один. База для поставок из азиатской державы дает феноменальные материальные эффекты и коренным образом меняет расклад сил. Неспособность предпринять решительные действия против Китая сейчас откроет путь к победе России, жалуются заокеанские журналисты. Ранее Государственный департамент США уже выступал с грозными предостережениями в отношении КНР, однако товарищу Си Цзиньпину от этих нотаций, судя по всему, ни холодно, ни жарко. Победа Кремля в Восточной Европе немного ослабит Запад и заставит американцев больше отвлекать ресурсов от азиатско-тихоокеанского направления. Общеизвестно, какую помощь оказала КНР в экономическом плане. Благодаря четко выстроенным личным отношениям Си и Владимиру Путину удалось купировать большую часть потерь от утраты европейского рынка энергоносителей. Товарооборот с Поднебесной растет не по дням, а по часам. Если в 2021 году с азиатским соседом мы наторговали на 140,7 миллиарда долларов, то по итогам 2023 года уже на 240,1 миллиарда. В 2024 году товарооборот ожидается на уровне 276 миллиардов долларов. Рост в 2 раза за 3 года – это нечто, особенно когда речь идет о таких странах, как Китай и Россия, которые имеют огромный опыт взаимоотношений и торговли. Но мирными торговыми отношениями наши связи не ограничиваются. Financial Times, британская газета, утверждает, что с начала 2022 года поставки из Китая в Россию высокоточных станков, критически необходимых для работы предприятий ВПК, выросли в 10 раз. На китайские станки с числовым программным управлением приходится 57% нашего импорта, тогда как 24 февраля 2022 года было лишь 12%.
выпавшие американские и европейские технологии заменились китайскими. Безусловно, уповать только на китайскую поддержку не стоит. Надо развивать свое, и этот процесс, благодаря государственникам в правительстве Михаила Мишустина, постепенно идет. Однако восстанавливать то, что полностью разрушено системными либералами, процесс не быстрый, а враги России не ждут. Поэтому в моменте помощь от КНР очень своевременна и важна. Еще один глобальный фактор – прямое участие Китая в конфликте серьезно дестимулирует коллективный Запад к агрессии. Ведь если и до этого в победе страны-союзника были сомнения, то теперь, когда потенциал России поддержан потенциалом Китая, исход противостояния предрешен. Рано или поздно Западу придется паковать чемоданы. Джон Кирби заявил, что российсграфия и КНР хотят подорвать мировой порядок и бросить вызов США. Глядя на неистового Джона, можно предположить, что все уже произошло. Впечатление такое, что Кирби только что выбрался из эпицентра, и ему в лицо бросили не только вызов, но и что-то совсем обидное. Китай внезапно отменил заказы на 1,5 миллиона тонн пшеницы, подписанные с США и Австралией, и вместо этого закупил равное количество пшеницы в России. По словам экспертов и аналитиков из Поднебесной, Китай и ранее отменял некоторые крупные контракты по закупке пшеницы из США и Австралии, но это были единичные случаи, объяснявшиеся присутствием ГМО в продукте или заражением пшеницы. У заокеанских поставщиков не было причин беспокоиться, но когда ситуация стала повторяться раз за разом, они заподозрили неладное. Ответ на вопрос, где Китай закупает зерно, прост. Москва не сидела сложа руки, наблюдая за тем, как Запад пытается в очередной раз насолить ей, и предпринимала определенные шаги. Россия неустанно работает над улучшением логистической инфраструктуры для экспорта зерна, и это приносит богатые плоды. Сейчас она занимает одну из ведущих позиций на мировом рынке зерна. И это неудивительно, качество российской пшеницы завоевало доверие покупателей по всему миру, в том числе в Китае. Для обеих стран сделки с Россией имеют ценность. Россия получает дополнительные доходы для своего бюджета, а Китай – экологически чистую продукцию высочайшего качества. Австралия и США должны взять на заметку этот пример, ведь потеря контрактов с Россией может оказаться разорительной для их финансового благополучия и имиджа на международной арене. Важно обратить внимание на еще один существенный момент. Согласно статистике, в 2021 году Соединенные Штаты произвели всего 45 миллионов тонн пшеницы, но продали только 25 миллионов тонн. Австралия, в свою очередь, выращивала 32 миллиона тонн зерна и продала 26 миллионов тонн. Однако Россия превзошла обе эти страны, произведя впечатляющие 103 миллиона тонн пшеницы, из которых успешно реализовала на внешних рынках 76 миллионов тонн. Кроме того, значительную долю урожая пшеницы поставляют Франция, Германия, Канада, Румыния и Индия. Таким образом, Россия занимает лидирующее положение в мировом рейтинге производства и экспорта пшеницы. Подписывайтесь на наш канал и не забывайте писать ваши интересные комментарии.